Всем привет! Сегодня я расскажу вам лучшее средство от кашля, как детям, так и взрослым можно. Правда, я уже все сделала, а потом вспомнила, что это надо рассказать всем. Помогает очень хорошо, максимум 3 дня кашель проходит и все вирусные инфекции. Значит, варим целый лимон, я уже разрезала, но мы варим целый, кипятим минут 10 лимон, потом мы его разрезаем, выдавливаем сок. Сока получается очень много. В чашечку выдавливаем сок, добавляем меда, ложечек 5 чайных, и 2 ложечки малины. Можно перетертое, можно варенье малинового обычного. Вот. И получается у нас вот такое вот средство замечательное от кашля. Детям по 1 ложке 3 раза в день. Съедобное. Есть можно. Кисло-сладкое. Взрослым по 2 ложки 3 раза в день. Очень хорошее средство от кашля и от вирусных инфекций.